Ну вот, друзья, новый день, новое приключение. Сейчас нахожусь на Манхейме. Приехал, ищу свою тачку. Забираю здесь одну тачку. И еще где-то одну. Буду ехать на Флориду, везти всего лишь 2 тачки. Но они тяжелые будут. Так что вот так вот выглядит Манхейм. Стоят тачки. Можно любую взять. Можно на любой покататься. Без проблем. Ну и ничего, я прогуляюсь. Так что как-то так. Сейчас найду, что я забираю. Я даже не смотрел. Форд какой-то. Форд, да. И покажу вам, какого кабана я забираю. Как-то так. Ну вот, нашел я свое чудо. Фордик забираю. 2500 бус. А он не заводится. Как-то так. Позвонил, сейчас тут есть такая специальная служба. Они сейчас подъедут и будут меня прикуривать. Так что не все так плохо. Не все так плохо. На Манхейме есть такие вот демиджи есть. На Манхейме есть служба специальная. Они ездят и вам помогают машину оживить. Так что моторчик здесь стоит какой-то V6, наверное. Ну, хороший здесь мотор стоит, бензин. Так что ждем моего спасателя, где он там ездит. И буду выезжать грузить. Ну вот, приехала тачка, подкурила. Буквально, я не знаю, там сколько прошло. 3 минуты. И в принципе все готово. Вот так вот на Манхейме. Все просто, быстро. Есть служба, звонишь им, говоришь, какой ряд. Вот здесь вот ордер. Вот показываешь, говоришь этот номер. И они приезжают буквально там через 2-3 минуты. Так что все, будем грузить это чудо. Следующее я покажу, какой у меня там. Я сам еще не знаю, какой у меня следующий автомобиль. Так что приеду на следующий автомобиль. Обязательно вам все покажу. Бус, обычный бус, пустой, не тяжелый, 2500. Так что, в принципе нормально. Ну все, выезжаю с Манхейма. Хороший бензиновый Ford, едет просто прекрасно, просто. Мне очень нравится. Классный Ford. Сейчас попробуем со старта. О! Отлично едет, отлично, я бы даже сказал бы. Вот такие вот бусы в Америке. V6 стоят, двигателя бензиновые. Едут прекрасно. Так что такая вот большая площадка на Манхейме для загрузки автомобилей. И вот я припарковался здесь. Вот мой автомобильчик. Так что будем грузить, делать инспекшн и грузить. Вот такая вот первая машина моя. Вот, друзья, приехал на Копард. Забираю такой Ford. Вот тот чувак мне только что привез. Этот Ford. Он заводится, ездит, у него аккумулятор просто разрядился. Это не проблема. В принципе. Такой вот побитый, короче. Ну, мне без разницы. Мне главное, что он заводится и ездит. Это самое главное, чтобы я мог с ним спокойно съехать. И все. Везу вот такие вот 2 Форда. Везу во Флориду. Так что сейчас буду
крепить и буду выезжать себе спокойно. И там уже что-то будет интересное. Буду показывать по ходу. Вот такой вот мусорник здесь. Такое. Закрылось. И все. Отлично. Так что хорошей дороги. Вот, друзья, привез Ford. Слышите, как движок работает? Вот это так покупать тачки на Копарде. Так что без проверки покупать нельзя. Двигатель застуканный, это все понятно. Да, так что все. Вот такие вот тачки можно купить на Копарде. Кота в мешке. Будьте внимательны. Вот, друзья, приехал на Копард, а здесь вафли. Движуха, просто жесть. Смотрите, что здесь творится. Я в шоке. И только что забрал вот это вот говно старое. Короче, придется мне его везти. Оно на механике. Не хотел его везти. Вот такие вот тачки здесь грузят. Вот так вот. Такие вот American какие-то диски. Супер-пупер. Ну, короче, я не знаю, что. Это Ford. Очень старый. Falcon какой-то. Ford Falcon. Вот такие вот машины тоже перевозим. Так что как-то так. Вот так вот выглядит Копард. Просто ужас. Пыль, шум. И очень жарко, очень жарко. 107 градусов по Фаренгейту. Это очень жарко, я вам скажу. Короче, сейчас мне привезут какую-то машину, вроде бы не битую. Да и все, поеду дальше. Смотрите, какой мопед нашел. BRP. Американец. Развален в хлам, короче. Я не знаю даже, что с ним вот это вот делать. Если даже в таком состоянии купить его. Это ж все. Ну, наверное, на нем прикольно ездить. Не работает. Он off. Не работает. Ну вот. Забрал сегодня эту тачку. Какой-то ретро Ford. Вот еще Ford. Прикольный такой. Салончик здесь. Такой неплохой. Вам потом покажу. Обзорчик этого Форда. Неплохой Ford такой. Хорошо сохранился. Но самое главное, я вам хотел показать. Вот. Коммерческая машина, на которой работают обычные люди, обычные американцы. Вот смотрите, на что эта машина похожа. Она вся побита со всех сторон. Вот так вот она выглядит. Ничего нету. Вот. В странах СНГ эти тачки были бы идеальные. Но это еще не все. Вот еще прикол. Вот смотрите, что в салоне. Вот, пожалуйста. Как ездят америкосы. Руля нету, ничего нету. А самое главное, смотрите. 50 тысяч майлов пробега. Как можно было шатать так тачку за 50 тысяч майлов? Это просто жесть, просто. Ну, короче, вот так вот. Американцам пофиг на машины. Они купили, поездили и все, и выбросили. Смотрите, ручка передач, конечно. Жесть, короче. Но ничего, нам без разницы. О, даже камера заднего вида вон есть, а уже нет, выключилась. Так что приехал я, привожу эту тачку, потом буду ехать на Манхейм. На Манхейме у меня еще одна тачка, и я выезжаю в Пенсильванию. Буду ехать. Вот привез, короче, во Флориде, не знаю, компания AT&T. Я люблю сюда возить. Они хорошо платят. Они мне заплатили за эту тачку, я провез ее 120 миль. Они мне заплатили $600. 120 миль это 2,5 часа езды. Я заработал
заработал $600. Так что сейчас их буду искать. Он сказал, где-то здесь открытый гараж. Ты там спрячь, короче, эту тачку, ключи. Правда, не знаю, кому этот мусор нужен. Ну, короче, попросил, нужно исполнить его желание. Так что вот так вот, приеду на Манхейм, покажу, что еще буду забирать на Манхейме. Гаража я не вижу открытого, так что буду ставить где-то, как и все автомобили. Вот так вот здесь вот припаркуемся, да и все. Так что как-то так пойдет. Ну вот, друзья, приехал на Манхейм и забираю сегодня третью тачку. Целый день вот мотался, короче, эту сбросил. Вот забираю вот такой вот джип. Это не обычный джип, это на то время был самый максимальный джип. Вот 4х4. Полный фул обвес, там хром, короче. Кожа, рожа, короче. Ну все как любят американцы, светлое все. И этот двигатель, смотрите какой, 5,7 Хеми. Вы можете себе представить на такую шкарабанку? Он едет неплохо, но он уже старый, это уже не тот уже Хеми, который был раньше. Ну, я не знаю. Я бы себе такой бы не купил бы никогда. 5,7 Хеми, 143 тысячи майлов пробега. Ну, вроде бы такой неплохой. Сидушечки. Ну, очень старый. Так что вот такая вот третья моя машинка. Еду без перевеса. В принципе, да, перевеса нету. На лайте. Так что нормально. Нормально. Буду грузить третью тачку. И все, и буду отсюда уезжать. И ехать мне 2 дня. Как-то так. Вот, друзья, проснулся вот такой вот Рестерии. Вчера сбросил там старого Форда. Я вам его показывал, красный. И хотел вам показать вот эту вот тачку. Я говорил, что она интересная. Действительно, да. Это прикольный Форд. Я не знаю, ну такой неплохой. Я вам сейчас покажу. В чем он прикольный? Эта крыша снимается полностью, здесь откидывается обычная крыша. Смотрите, офигенный чистенький салончик. Все чистенькое, все круто. И это здесь пробега, сейчас я вам покажу. Сейчас мы посмотрим. 145 тысяч. Посмотрите, как все, как люди ездят в Америке. 145 тысяч майлов. Но самое главное, открываем капот. Купешная тачка. Вот самое главное, смотрите. V8 5,7 двигатель. Вот это я понимаю, точила, да? Я на ней ездил, она просто офигенно ездит. Просто круто. Такая маленькая машина, V8 5,7. Это просто самолет. Крутая тачка. Офигенно крутая тачка, если честно. Вот так вот в салончике. Все обычно, в стиле Америки. Ничего здесь такого особого нету. До 3000 двигатель всего лишь крутится на холостых оборотах. Ну, конечно, я представляю. Поездила на ней. Крутая машина, крутая. Я бы хотел бы на такой бы покататься, конечно. По Чикаго. Толстые стекла стоят, хорошая шумоизоляция. Так что вот так вот. Вот такой вот. Интересная такая машинка. Действительно интересная. 145 тысяч. Выглядит, конечно, она шикарно.
бы даже сказал, очень шикарно. Вот так вот это все выглядит изнутри. Все как новое, 145 тысяч. Забирал эту машину у дедушки и бабушки. Так что видите, как в Америке. Есть убитые тачки, которые проехали 50 майлов. А есть офигенные тачки, которые проехали 145, и они как новые. Так что вот такие вот дела. Задний привод. Крутая тачка, реально крутая. Я бы хотел бы на такой покататься какое-то время. Так что всем хорошего дня. А мы будем ехать сейчас скидывать эту тачку, потом эту тачку. А потом что-то будем забирать. И я тогда уже вам покажу, что я буду забирать, когда поскидываю эти тачки. Так что смотрите, может будет что-то интересное. Но это действительно интересное, это чего. Очень прикольная, мне она понравилась. Выезжаем на хайвей и едем в сторону Бостона. Вот так вот проснулись на вот такой вот рестерии прикольной. С такими вот видами крутыми. Вот такие вот виды. Вот люди просто сидят, обедают. Все сделано для них, чтобы люди отдыхали на трассе. Круто, круто. Здесь можно купить там какой-то воды, в туалет сходить. То есть как-то так. Движем дальше. Вот, друзья, скинул того Форда, вы видели, я обзор делал. Сейчас загоняю, точнее, сейчас вот эту тачку выгоняю, эту загоняю сюда, потому что сейчас эту скидываю, а эту уже добираю. Машина обоссалась. Что здесь у нас такое? Я даже не знаю, что это такое. Это водичка, наверное. Да, это водичка. Так что забираю вот такую вот GMC-ху старую. Старая GMC-ха. Двухдверная. Чистенький, ухоженный салончик. Пробег 50 тысяч майлов почти. Чек горит. Детонация он. Двери трусятся. Не знаю, что-то она подтраивает. Ну а так, такой интересный автомобиль. Американский автомобиль. Вот такие вот. Заглушу, что потом завелась. То что-то ее трусит. Не знаю, еще не заведется. Нужно загонять. Такой красивый старый пикапчик. Реально красивый. Небольшой, компактный. В селе то, что надо. Огромный бэх. Можно вот так вот даже лечь спать. Спокойно здесь. Раз, накрытие поставил, вот так вот лег. И круто. Прикольная тачка. Так что выгоняю ту, загоняю эту. Эту потом еду скидывать. Не знаю, покажу вам или нет. А завтра покажу, какого я забираю еще одного кабана. И я буду ехать с двумя тачками. Так что, не знаю, может ролик сегодня выпущу и уже в следующем кабана покажу. Посмотрим.